начал разговаривать. А Пегас как будто услышал, такой обратил внимание, что там происходит. Нифига себе. Это сейчас минус 0,3. Ну да, минимально было минус 0,6. То есть сейчас, в принципе, пиковый холод. О, блин, в комнате 18 градусов. В комнате тоже холодно. Да, у нас отопление не включено еще. А возможно, было окошко открыто. Евчик любит окошко оставлять открытым. О, какой там пар с водички идет. Но у меня сейчас перерыв. Я сейчас не купаюсь. У меня там немножко что-то болит, у меня спина. Я боюсь застудить. Пока пропущу немножко водные процедуры. Как оклемаюсь, так продолжу моржевание. Евчик подготавливает каминчик к первому зажиганию. Пыли там наросло. Мы еще не обшили камин. И обычно, когда зажигаешь первые разы или долго не горит, не зажигаешь костер, этот камин, начинает потом пылью горелую пахнуть. Надо сначала все прочистить. Первый дымок в этом сезоне. Почти такой же, как и в прутке, дымок. Ну что, сегодня на улице пока нулевая температура, там плюс 2 градуса. Мы думали сначала заниматься покраской пола, но там нужно, чтобы было плюс 5 температура, потому что я гараж открою, сразу там холодрыга будет внутри. Подождем, завтра будет чуть-чуть потеплее, а сегодня мы займемся копкой траншеи для водоснабжения конюшни. Тут прям клондайка у нас. Прям поперло тут грибов. А что за грибок? Это те же маслята, да? А кому-то надо эти маслята вообще? А это не шампиньоны? Ю. Те же самые маслята. Тоже, да? А выглядит как шампиньон похожий был. Да, у нас лес. У нас маслята, короче, ребята, растут. Да, как обычно мы как работаем, так не снимаем. Но я вам покажу. Еще искали видео, пытались. Вот где конюшня. И прошлой осенью, поздней осенью, зимой, сделали траншею. Пока меня не было, Ева там на лопату просто впихала. И такую пьяная лошадь тут шла. Но мы реально просто поднимали этот кабель. Ну, он там, не знаю, сантиметров 5, может, глубиной был-то всего. И главное, идет так вот сюда, потом сюда, потом опять туда, и потом опять туда. Сейчас я пройду, покажу. Просто мы сейчас будем траншеи копать. И мы хотим этот кабель переложить вместе, рядом с водой. Да, вот тут такая кривизна. Вот как должна быть, как кабель идет, вот так должна быть траншея. А как траншея идет, так вы уже видите, как она идет. Да, надо тут все это просто притрамповать. И все. Да, сейчас мы испортим, в общем, себе газон, как обычно. Мы и года не можем нормально прожить с нормальным газоном. Вечно что-то копаем, что-то строим, что-то тут улучшаем, продлеваем, увеличиваем. Да, сейчас вот отсюда, с этого люка, где у меня выход со спицы, со скважины. Там у меня уже есть кранчик. Уже сделал, подготовил все для него выход. Вот этот кран, он у меня для конюшни придуман. Это для гаража. Но главное, здесь 32 миллиметра толщина. У меня, бляха-муха, 40-ка была куплена давным-давно. Придется переходничок сделать. Ну вот, и отсюда потом надо будет кинуть кабель электричества. Здесь у меня выход с гаража, пока кинутый, временно в розетку воткнутый. Да, тоненький такой. В общем, все тут надо будет основательно делать. А потом, когда это все мы закончим, потом надо будет как-то мне уже красиво гофрочкой тоже кинуть
на чердак. И на чердаке основательный кабель. У меня там 70 миллиметров алюминий. Ну, там был купленный. Вот. Там подключимся. Такая дышка, бляха, дергали пока взбороздили. Тут нормально так. В этом году хорошо так трава росла. Прижилась трава хорошенько. Надо тут все накрыть, чтобы прижилось обратно все. Дерн. Так, ну это какая-то... А нет, это нормально. Да, и как-то 2 года назад на Фейсбуке мне выскочила труба для полива туда-сюда, шланг. Но он такой тонкостенкий, не очень толстая стена здесь у него. Я не помню, сколько там миллиметров у него. Обычно там 3,4, по-моему, миллиметра. Вот. А это, по-моему, то ли 28, 2,8 миллиметра. Что-то такое. Ну, нормально. На 40-ка. На большое расстояние. Плюс еще с перспективе, что можно будет, не знаю, не только лошадей, может быть и полив чеснока, если надо будет, если будет какая-то засуха, я не знаю. Либо оттуда, либо можно тогда будет потом поливать с канавы. Потому что там канава и там канава. Если что, можно будет поливать оттуда. Ну, это если будет засушливое какое-нибудь лето. Тогда мы будем уже мудрить что-то. Ладно, пошел я экскаватор свой заводить. Ну что, начинаем копать. Решил заснять до начала копания, пока траншеи нету, пока красивый газончик тут. Сейчас я тут накосячу. Я остановился. Лошади подошли. Витька, Верка. Посмотреть, что тут происходит. А, водички попить. У вас уже водички там маловато? Да, вот я копаю вам водичку. Чтобы у вас водичка была тут зимой. Да, чтобы не надо было ведра таскать. Да, Верка, посмотри. Что я тут накопал. Так. Какашки свои посмотри. Да, сейчас схожу за люком, так называемой большой гофрой. И пойду поменяю ковш. Потому что у меня ковш узенький. Я не знаю, сколько он сантиков 20. 25, наверное. Плюс-минус. Возьму большой. Если честно, даже не знаю, сколько у меня там шириной, даже как-то не думал про это. Какой-то метр, наверное, есть у него ширина. У ковша. Сразу вот этим большим ковшом здесь выкопаю место под люк. И вот такая вот у меня получилась траншея. Немножко с искривлением, потому что там мне нужно было мимо сосен и елок пройтись. Пока я тут вам рассказываю, и уже и Пегас уже подошел. И ты здорово! Здорово! А где Гринго? А, Гринго там
тусуется возле леса. Ну вот. Траншейка. Я смотрю, так разное количество чернозема. Здесь вообще мало чернозема. Здесь как-то сразу песок почти. Сантиков реально даже 30 сантиметров тут нет чернозема местами. Потому что, да, я сначала думал, буду в одном месте песок, в другом месте чернозем. Там один чернозем шел, там чуть-чуть песочка шло. Так мне показалось. Ладно, я только сейчас заметил, что уже 2 часа, и пора уже идти кушать. Я, наверное, покушаю и поеду в Вилгаву. Надо купить будет переходники, потому что у меня тут 32, как я уже говорил, мне надо на 40-ку переход взять. И там что-то придумать тоже, какие-то там переходники, тройнички, какие-то выходы на краны. Как-то так. Так что, ладно, сегодня пока, наверное, с этими земляными работами заканчиваем. Прекрасный сегодня денечек. Солнышко. Хоть и прохладно, но солнечно. Ветра почти нету. Вообще такая хорошая погода. Вообще в этом году отличная погода. Я постоянно повторяю об этом. Вообще классная погода. Не знаю, как будто чуть ли не идеальная погода, идеальное лето. Тепло было. Но единственное, что пару этих катаклизмов было такие. Ветер там большой, то что да. А так вообще классная погодка. Тут, кто не в курсе, на Добельской идет ремонт. И уже асфальт тут укладывают. Будет тут улучшенный перекресток, плюс светофоры. Конечно же, светофоры непонятно, зачем они тут ставят. Только что вышел из мэра. Тут, где рядом Ганнибу и Сатексмес. И тут эта стройплощадка. И смотрю, думаю, собака какая-то, а это лиса там ходит. Ну, такая большая лиса. Считай, в городе. А, на солнышке греется. Хе-хе. Начался каминный сезон. Самое время разжечь не только огонь, но и наши чувства. Только осторожней, чтобы потом пожарные не приезжали тушить страсть. Вот такую вот шутку мне накинул чат GPT. И это типа считается пошловатая шутка. Просто обратился к чату GPT, думал, какую-нибудь шутку для контента типа найти и рассказать. Короче, без нее обойдемся. Все, ребятки, спасибо, кто досмотрел это видео до конца. Подписываемся, ставим палец вверх и пишем комментарии. Все, всем пока!